Всем привет, вы на канале Twin Китай. Мы продолжаем проходить Тауматурга. Только что поговорили с Распутиным. Сейчас идем куда? К Распутину. Вернуться к Распутину, когда буду готова? Ты серьезно? Мы сказали ему, что мы пока не знаем, чтобы игра сказала, нет, ты сейчас все узнаешь, и мы пошли такие, ладно, давай отвечать. Ну нет, подожди, это я так не согласна. Дайте мне какие-то еще задания, не хочу решать сейчас. Я буквально только что прошлую серию записала, и что я могу ему ответить? Вы мне не даете никаких поблажек, да? Когда будете готовы? Так, а я не готова. А тут у меня есть портной? Цирюльник тут у меня есть. Ну все, хамбец. Ладно, пофиг, давай. Честно говорю, я до сих пор даже вот сейчас не знаю, что ему отвечать, но сейчас по ситуации. Надо же, Фома неверующий вернулся. Наверняка ему что-то нужно. Да нет, на самом деле. Ты приходишь только тогда, когда тебе... Я сейчас чихну. Когда тебе от меня что-то нужно, а потом что? Разве я могу тебе доверять? Я пришел договориться. Я весь внимание. Я совершил ошибку. Скверно с вами обошелся. Ну, не совсем, я так не думаю. Слава ничего не значит, Виктор, в отличие от действий. Да ты манипулируешь, да? Ты манипулируешь. Если твое покаяние не искреннее, искупление тебе не светит. Нифига ты слышишь? Что это такое? Какое умолять? Ты в своем... Вы примете меня с распростертыми объятиями, вы поможете мне, а затем мы об этом разговоре забудем, а я вам помогу во всем, чего вам захочется. Ладно. Пусть все вновь будет как прежде. Церковь ждет, едем? Точка невозврата! Мы в жопе! Вы стоите на развилке истории. Если вы решите встать на сторону Распутина, не сможете завершить некоторые побочные задания. Какие задания? Подожди. Секундочку. Я позже вернусь. Секундочку. У меня есть незаконченное задание? Дай посмотрю. У меня есть незаконченное задание вот это и куча городских тайн. Но городские тайны это не то, чтобы... Выяснить, что задумала подожди. Поискать зацепки, выяснить место представления, найти точку съемки, навестить графа, найти новые зацепки, демонстрация, сокровища, тайна, библиотека, Парижский порт. Но это, в принципе, все не то, чтобы важно. Давай посмотрим там какие-нибудь несколько maybe заданий, самые такие, которые привлекли... Господи, ну вы поняли, которые меня сейчас привлекли, но мне кажется, это не совсем то, что супер-мега нужно, то, что супер-мега важно. И, в принципе, мы могли бы, наверное, даже пойти к точке невозврата сразу, Ну, когда мне вот так вот в лоб ставят, что у вас точка невозврата, я начинаю недовольствовать, нервничать и думать, что мне срочно надо что-то сделать или что я что-то еще не сделала. Поэтому я обычно просто езжу и хожу и выполняю задания. На самом деле, когда я играю сама для себя в одиночной игре без записи, то я выполняю абсолютно все побочные задания, вплоть до самых... Вообще просто все. Порой можно найти что-то интересное, забавное. Это так. Ага, мы тут смотрели. Тайна Варшавской гостиницы. Мне просто интересно, что это, поэтому ладно. Чертеж архитектора и письмо. Варшава. Почтенный господин, спешу подтвердить оговоренные минувшими дням условия. Представленный вам проект галереи самовоплощения элегантности, мы принимаем его без малейших колебаний. Однако заведение такого порядка, как Гранд-Отель, должно сражать гостей на повал. Мы готовы пойти на любые траты. Прошу, обдумайте идею господина Леве.
С глубоким признанием Станислав Рожковский. Карандашные наброски изысканных помещений, сопровожденные письмом владелец гостиницы, хотел, чтобы в ней было что-то, что способно произвести фурор. Давай я раскрою эту тайну гостиницы. А что это такое тут? О, Бауриций! Привет, слушай. А Бауриций, это интересно. Что ты хочешь там? Что ты тут делаешь вообще? Давай поговорим с ним. Ну, он тут стоит. Цитату хочешь? Тогда записывай вот те стихотворения. Но если мне захочется стихов, я почитаю Конопницкую. В средместье снова забастовка, и мне от этого неловко хватаю сразу я. Топор? История серьезная, рабочие заслуживают уважения. Завали ебало и записывай. Хватаю сразу я топор. Виктор, придумай ко мне рифму. Не трубили бы свой прибор. Неплохо, реально неплохо. Господин Шуцкий, я ожидал от вас большего. А мне казалось, журналисты только такими сенсациями и живут. Возможности журналистов ограничены, господин Шу. Но мы, по крайней мере, стараемся изменить мир, в отличие от некоторых. Ничего, сразу вот, и все. Нормальную рифму сделала. Что это было? Не беспокойся, я опять в говно вляпался. Может, пойдем выпьем, заодно расскажу. Ладно, давай. Я шла по другому заданию, но, как говорится, искала серебро, а нашла золото. Ну, давай говори. Господин, серьезно, какая пошлость. Ну ладно. Наймайер распорядился провести канализацию в районе. Рабочие тут все перекопали, а теперь бастуют или слоняются без дела. А стоило пиком за них взяться, так новые явились. Сделай что-нибудь, пока их всех не поубивал. Может, твой друг Ромик поможет, говорят, хороший парень. Хватит хвастаться приключениями, я тут страдаю, между прочим. Ты ему губу разбил, вот расхлебывай теперь. Незачем драматизировать. Я так и не понял, в чем здесь выгода для тебя. Отличная же была затея. Появись тут канализация, народ бы перестал ссать мне под дверь, но они все копают и копают. Что еще за Ноймайер? Немец какой-то. Нормальный мужик, говорят, у него большой опыт в этой отрасли. С каких пор это тебе сделать до нормальных мужиков? С тех пор, как стройка стала долбить мне по ушам. Его контора на Познанской, там вывеска есть. Почему рабочие бастуют? Их начальник Ноймайер нескольких уволил. Ребята возмутились, начали бунтовать. Может, мне с ними поговорить? На здоровье. Уволенные выпивают у меня в трактире, остальных ты найдешь в южной части района. Они там все перекопали, мимо точно не пройдешь. Окей, я тебе помогу. Ну ладно, лишь бы они к работе вернулись. Мне не важно, как именно ты этого добьешься, фокусами там своими или демонами. А может, придумаем друг другу прозвище, а? Давай. Да, давай. Я тебя не подведу, дружище. Какие прозвища? Ты мне это скажи? Ну ладно. Контора Ноймайера. Ноймайер держит контору на Познанской. Надо бы заглянуть в гости. Это вот. То есть, подожди. То есть, возможно, я могу найти какие-то задания прям в этом. Ну, прям в этом. В мире. Хочу узнать про варшавское подполье. Спроси почтальона. Рассказывай, что хочешь узнать. Окей. Ничего не хочу пока. Пока. Так, я тогда сейчас похожу по всем местам и посмотрю, нет ли там случайно каких-то знаков вопросительных. А на карте это видно вопрос? Открой карту.
Видно ли знаки на карте? Если я типа такая... Я не могу приблизить, ладно? Прекратить забастовку. Прекрасно, давай прекращу. Слышь, ухажер, хватит гримасничать, купи к нам еще выпить. Надо поднять рюмку за Ноймайера, который рожу себе разбил. А где бабло взять? Да вообще никакой тени уха... Жуха. Да. Смотри, не лопни, давай-ка лучше по ступке накатим для разогрева. Хотя у тебя для этого уже краля есть, да. Go fuck yourself. What do you want? Oi, Janusz, we've got company. Is he buying? Or Он just нам making a выпить купит fuss? или так и будет кипиш наводить? Какой у вас великолепный мужской союз. Крепкий, надежный. Истинная крепкая мужская дружба, да? Magnificent. Oi, Janusz, Слышь, я нужен, что к нам is he клеится. like making advances at us? Too much Борода beer for слишком my густая. taste. Ты что скажешь, Very Мариник? If he buys us Если купит vodka, нам we водки, can могу cuddle. обнять. Предложить ужин. О май гад. Можно я сохранюсь? Я не могу просто пройти мимо, я не могу. How about I Как buy насчет you ужина? dinner? Свиная рулька за мой A счет. pork knuckle? They have no food Еды here. тут нет, только водка. Just vodka. They have for me. Смотря кто спрашивает. Абаурицы. А Баурите We need a свиную pork рульку думал. Он и так это сказал? Совсем спятил. О боже, вари в империал, буржуй. Что это? О боже, что это? А вы, ублюдки, говорите громче, когда господин Шульский к вам обращается, а то я возьму и что-то там. Of course, Mr. О Негин. боже, что с вами? Who are you? Кто ты на самом деле такой, а? I'm a Thaumaturg. Я Талматург. Виктор Виктор Шульц. Шульский. Ну, правду сказала, а что нет? Oh, so you're О, gonna Баньки, enchant заколдовать us? нас пришел. Я Януш, нашел. гляди. I'll be a whatever. Wait, Maria. Постой-ка, Мариан, Wasn't наш that мудила dickhead Ноймайер one of our часом не friends водил with уже the знакомство с Шульский? Шульским? Ты же Also Талматург Thaumaturg? вроде. Fuck me. It was И all right. правда. You probably mean my Видимо, father. речь про моего отца. What the fuck Да do I похуй, care это if ты или it's твой you or батя your пошел father? отсюда. Get the fuck out. То есть милости у нас не будет, я правильно понимаю, да? Ну, как хотите. Не то чтобы очень хотелось. У меня есть вопросик, возможно, maybe probably с Лигией тоже будет какое-то задание, я бы сходила. Косынка красивая, должна быть атласная. Она схватила его за любимую косынку, бросилась вперед к парку и кустам. Сжимая в ладони черный атлас, она чувствовала, как в животе порхают бабочки. Он бежал за ней, по крайней мере, она на это надеялась. Письмо с заказом. Уважаемый господин Любецкий, хотел бы попросить вас проинспектировать все электрическое оборудование в Гранд-отеле. Крайне важно, чтобы вы успели до церемонии открытия. Пожалуйста, свяжитесь со мной как можно скорее с глубоким почтением. That Хельвинг. wasn't too hard. Короткое послание, адресованное конструктору. Судя по всему, Гранд-отель оснащен новейшим электрическим оборудованием. Диковинный роскошный механизм, который работает на электричестве и позволяет перемещаться между этажами. Короче, не залить, да? Это что? Опача, это что? А, мне все, ничего показалось. Окей. А вот я, допустим, открою. Да, но мне покажет, если тут будет задание. Оно покажет, да? По идее. Окей. Окей. Я думаю, что покажет. Поэтому я похожу перед тем, как идти на основное по всем областям, просто чтобы посмотреть, нет ли там этих доп. Заданий. Я просто надеюсь, что они реально показываются на карте, потому что бегать по всем местам я вообще не хочу. Может быть, там есть задание какое-то с Лиги или с Вандой. Было бы хорошо. Опача, что это? Записка на окне. Контора закрыта, всякого рода посетителей прошу приходить в другой раз. Судя по записке, в ближайшее время контора не откроется. Чернила старательно выведенных букв покрыты рябью нервного напряжения. Тревога сдавливает их животы, скрючивает линии, превращает точки в кляксы, полное переживаний за исход переговоров Ноймайера с рабочими.
Газетная статья «Забастовка в компании Неймайера». Тучи сгущаются над предприятием Вольфганга Неймайера. Вслед за рядом изменений господин Неймайер был вынужден уволить половину рабочих, однако этот жест был встречен протестом со стороны оставшихся. Они отказались выходить на работу, пока их коллег не возьмут обратно. В настоящий момент стороны ведут переговоры, при этом ни одна из сторон не идет на уступки. Лидеры забастовки также выставили руководству ряд дополнительных требований. Повышение оплаты труда и полуторачасовой обеденный перерыв. Конфликт, без сомнения, повлияет на жизнь всего города. Он уже привел к остановке строительства, канализации и перспективы возобновления работы остаются туманными. Неприятная статья. Вчерашний выпуск «Курьера» со статьей про забастовку на первой странице. Газета скомкана и разорвана. Неймайер отправился на переговоры с бастующими. Но что-то подсказывает, он отнюдь не настроен договариваться. Контора до завтра не откроется, что мне, пожалуй, только на руку. Что-то там еще есть, подожди. Дверь конторы. Заперта. Что теперь? Над резными узорами двери кружат слова, легкие, воздушные, шепчущие о большой тайне, об укромном месте, что скрыто от посторонних глаз. Ключ от конторы лежит под бетонной плитой. Плохо не клади. Раз уж контора закрыта, а я не нару, кому знал, где искать ключ, ситуация требует дверь отворить. Логично. К тому же, отчего Неймайер не знает, то ему не навредит. Че люди только не придумают. Брошюра о пользе бани. Пользе. Мы должны осознать, что массовое посещение бани поспособствует искоренению народного тщедушия и избавлению от многих болезней и склонностей к ним, сокращению трат на лекарства и в целом сделать человека здоровее, крепче, бодрее и продуктивнее. Условия повседневной жизни с каждым днем становятся труднее, поэтому мы обязаны стать сильнее. Что мы видим вместо этого? Поголовный упадок и тщедушие, излечить нацию, укрепить ее жизнеспособность, придать ей отваги. Вот наша первостепенная задача. Только в здоровом теле живет здоровый дух, а главный залог здоровья – это регулярное посещение бани. Я вообще не люблю вот эту фразу «в здоровом теле здоровый дух». Ну, не знаю, например, у меня, если был здоровый дух, то, может, тело было бы здоровее, а не наоборот, если честно. Осмотрюсь-ка я тут. Давай, я осматриваюсь. Предложение о покупке. Чистокровного ганноверского жеребца с гордым именем Буцефал. Сумма порядочная. Над предложением собрались темные тучи проклятий, все они горячо и упоенно желают потенциальному покупателю, чтобы тому портки натерли, и чтобы его конь тяпнул в мягкое место. Буцефал не продается. Подожди, если это будет точка невозврата, у меня там еще 2 салютера есть, которые я не получила. Типа, мы одного получили из 4 последних. Один, который голем, мы его отдали, и еще 2 каких-то должны быть. Они, maybe, как раз таки по вот этим доп. Заданиям я их найду, потому что я не уверена, будут ли они дальше. Так, картина Буцефал. Интересно, хозяин зовет его Буциком. Буциком. Над полотном зависли слова гордости за обладание чистокровным жеребцом, таким, что не скачет, а парит, не прыгает, а взлетает, и ноздри у него мягкие, как облако. Другие кони ему и в подметке не годятся. Телефон. Замаран жирными пальцами. Пользуются им часто, а вот протирают только по большим праздникам. Из аппарата сыплют слова разочарования и безысходности. Они говорят, казалось бы, уже о одобренном займе, в котором было отказано. А еще о разбитых надеждах и осознании, что другого шанса не будет. Учетная книга. Телефон звонит, колонки цифр раскрывают печальную правду о положении компании. Между графами прибыли и убытков сияет дыра. По страницам разбросаны слова отчаяния и решимости. Он понимает, что без увольнения не обойтись, но не может потерять лицо. Нужен предлог. Пьянство в рабочее время, пьяниц никто не любит и жалеть не будет. Предлог? Ты ж... Алло? Алло? Хрень не работает. Алло? Сраные технологии. Чей голос? Так, а где я сейчас? В Южном. Надо запомнить, в Южном я была. Это так. Порванный плакат, тайский театр Кон, начало 19:30, низ плаката оторван. Афиша выступления театральной труппы из Таиланда. Спектакль начнется в 7:30 вечера. К сожалению, это все, что известно. Кусок афиши оторван. Это все прекрасно, конечно. Да.
Сохранюсь, наверное. Да. Прекрасно. На секундочку. Отель «Империал». Заперто. Управление, квартира. Трактир, Элизиум. Знаешь что? Вот это моя квартира, да? Мне надо будет туда сходить, потому что если Лигия там, то, может быть, мне как раз надо будет с ней поговорить. Ну, если есть задание. Если нету, то не надо, очевидно. Раз уж у нас тут переговоры, давайте договариваться. Без нас вы работу не завершите, это факт. Господин Ноймайер, сколько раз повторять, ваши условия выполнить невозможно. Так гешефты не делаются. Послушайте меня, сударь, нам на попятную мы не пойдем, так что либо вы восстанавливаете уволенных людей, либо прощаетесь с оставшимися рабочими. Сам копай свою странную буржскую канализацию, мудила. Вы меня просто грязью поливаете, какие же это переговоры. Участники конфликта стоят на своем и не помышляют идти на уступки, придется их подтолкнуть. Ну а как иначе, канализацию уже без грязи не построишь. Я разряжаю обстановку, да. Ладно, шучу. Кто вы такой и что вам нужно? Я хотел бы с вами поговорить. У меня нет времени ни на вас, ни на переговоры, так что предлагаю вернуться к работе. Ребят, забастовка продолжается. Никто не возвращается к работе до дальнейших указаний. Ну, вот так вот, да. Может, уделите мне минуточку? Ну, я даже не знаю, типа, и можно понять всех, наверное. Готов поспорить, вы уже жалеете, что начали это все. Мне каждую неделю приходится иметь дело со сломленными подчиненными, уже привык. Что вам угодно. Почему рабочие бастуют? Я уволил лишь тех, кто выпивал на работе. Разозлились почему-то все сразу. Не понимаю я вас. Этой стране давно пора перенестись в 20 век. В Германии пить водку на работе – нечто немыслимое. Ну, согласна вообще. Что спровоцировало увольнение? Мне не нравится бездействие. Я ввел новые правила, но рабочие продолжили пить. Я выдвинул ультиматум. И сколько времени вы им дали, чтобы привыкнуть к новым правилам? Новые правила я ввел в понедельник, в среду уволил тех, кто не стал им подчиняться. Сказал, сделал. Такой мой принцип. Ну, на самом деле, 50 на 50 пить водку на работе – это кринж. Очевидно. Вы поступили глупо? Почему глупо? Я сказал... Вы спать из этих пьяниц, значит, вы не социалист ли часом? Ну, типа, я считаю, вы погорячились. Наивно ожидать, что люди изменятся за одну ночь. Вот тут да. О каких озлобленных подчиненных речь? Да взять хотя бы этого троглодита рыжего. Чем он провинился? Измазал окно моего кабинета дерьмом. Это точно был он, я уверен. Вот только доказательств у меня нет. Представляете, какая была вонь? Короткий фитиль. Привык решать споры кулаками и не питает теплых чувств к Ноймайеру. Ладно. У меня были на это свои причины, в основном связанные с трудовой этикой, но другие факторы не менее важны. Сами небось знаете. Выхода нет, Ноймайер пытается выбраться из финансовой ямы. Решение всех проблем лежит у Ноймайера под носом. Деньги с продажи коня могли бы вытащить компанию из финансовой ямы, но коня сначала нужно продать, и решиться на это, видимо, не так-то просто. К счастью, мне не составит труда убедить варшавского Криса расстаться с любимцем. Но я не уверена, что стоит прям с ним об этом. Хз, я не знаю.
Коробочка с полдником подписана. Она принадлежит Мареку Рудковскому. От коробки веет пустотой, а должно любовью до гроба, взаимной страстью, медленными прогулками на рынок за ее любимым хлебом. Но нет, внутри лишь печаль, одиночество, рутина и злоба. Нет даже бутербродов. Остановить способ найти... Я бы с ними поговорила сначала. Получается, Неймайер даже не пытался найти компромисс. Немецкие порядки душат пролетариат, да? Похоже на то. Мы тоже такого мнения. Вижу, я не единственный, кто хочет с вами пообщаться. Не люблю я толпы. Позже поговорим. Ты кто? Чего ты лезешь? Опять шутить изволите? Не в этот раз хочу с вами поговорить. Ладно, задавайте вопросы, мне все равно нечем заняться. Господин Фейген ваш друг? Нет, но по крайней мере пытается осветить нашу историю беспристрастно. А вот что с ней сделает цензура, уже другой разговор. Вы что-нибудь еще о нем знаете? Даже если бы и знал, вам бы все равно не рассказал. Я бы хотел узнать подробнее всю эту историю с сокращением, с вашей точки зрения. Историю, значит, говно это, а не история сударя. Вы в курсе, что Неймайер запретил пить на работе? И в чем он не прав? Да, он сказал, что это не единственная причина. Ну вот, сам признался тайно раскрыто. Он уволил людей не за то, что они пили на работе. За что тогда? Мне плевать. Люди остаются без крыши над головой и не могут прокормить своих родных, а этот ублюдок ангелочком притворяется. Ну уж нет. Мы не станем работать, пока всех ребят не восстановят. Я считаю, что тут обе стороны одинаковые, и правые, и неправые. Хотя, наверное, все-таки... Ого, привет. Хотя вот этот правее, потому что... Ну, пить на работе, ну, серьезно. Неважно, какие у него на самом деле мотивы. Они не правы. Они не должны этого делать. Тем более, что это за... Ладно. Вообще, я хотела вас кое-что спросить про Неймайера. Рука руку моет, как говорится. Ладно, Вольфган Неймайер родился в 58-м в семье Клауса и Анны Неймайеров. Младший сын заведует местным отделением Отцовской империи. Что еще? В свое время прославился как успешный предприниматель, но это, думаю, уже не актуально. Ест вареники на обед, чай пьет без сахара, размер обуви 41,5. Ты как это все узнал? Впечатляет. Ваш черед. Что вам известно? Что вы знаете о рабочих? У каждого из них богатое прошлое, их сплотил гнев. Они либо победят, либо Рыжий порвет Неймайера на куски. Почему вы постоянно называете меня господин Хочу, чтобы вы запомнили. Не понимаю. Поймете. Ты напишешь что-то про меня в газете? Неймайер недавно получил предложение о покупке коня с очаровательной кличкой Буцефал. Я добыл эти бумаги. Коня? Богачи так предсказуемо, не в обиду сказано. Разумеется, продавать он его не хочет. У города до сих пор нет канализации, целые семьи оказываются на улице, а для Гера Неймайера чистокровный скакун важнее благополучия подчиненных. Мне не стоило этого говорить. Как-то так напишем. Давай документ. Что тебе еще? До полного. Как же ему следовало поступить? Распродать личное имущество, чтобы спасти предприятие? Это ведь его предприятие. Он сам влез в долги, сам пусть расплачивается. Что там, богачи себе не надумали? Без чистокровных жеребцов и шампанского вполне можно жить. Так и без водки тоже. Этот документ куда важнее, чем вам кажется. Это рычаг давления, которым рабочие могут воспользоваться, чтобы их требования выполнили. Это отличная возможность для пролетариата. Мы должны его опубликовать. Нет, я так не думаю. Of course you would defend one of your own kind, but remember, this is about the life of ordinary folk. Вы почему манипулируете тем, что речь идет про жизни других? Это понятно, но я все равно не понимаю, в чем он не прав. Этот чел запретил им пить на работе, а они по факту это делали, да? Он же не просто так это сказал, они же это делали, правильно? И
Тогда получается, что его личные мотивы не совсем важны, если они реально пили на работе и продолжали это делать после его просьбы не делать этого. Они сами в этом виноваты? Ну, сори, я хз, у меня такое мнение. Или я что-то не понимаю, может. Рыжий, и с тобой поговорю еще. Can I take a moment of your Уделите time? минутку. Look, Yannick, there's a clown. Смотри-ка, я не шутник, я You видел. wanna Хочешь hear посмеяться, something ну тогда funny? слушай. I'll tell you. Forget it, Rude. Don't Тебе waste я your что breath. сделала, чел? Ты No, слишком I'll say агрессивный, it. угомонись. My sister will end Нет up уж, in the сестренку street мы вот тут with выселят 5 на улицу kids, с 5 детишками, penniless. без гроша в кармане, And и there's даже no помочь не way I могу. can help her. Well, do you Ну find что, it смешно funny? тебе? К чему это сказано? Я не пойму, я тут при чем? Есть моменты, в которых мне действительно их жалко. Я понимаю, что это, я понимаю, в принципе, в позиции их большинства, да, из них. Но при чем тут тот же Шульцкий? У твоей сестренки 5 детей, ее почему-то выгоняют на улицу. Что я сделала тебе? Вам что? Мне отдать свои деньги вам? Мы живем, к сожалению, в мире не совсем справедливом, не в том мире, где тебе разделят все богатства, знаешь, между людьми, и все будут счастливы. К сожалению, правда, к большому сожалению, мы живем не в таком мире. Я бы очень хотела, чтобы это было так, но это, блядь, не так. Какого прощения? За что я должна просить? За что я должна просить прощения? Все из-за этого мудила Неймайера. Убью этого долбоя. Почему? Почему? Потому что он уволил не вас. Уволил каких-то других рабочих, да, которые нарушали правила. Ну, господи, я готова разговаривать об этом всю серию, правда, это пиздец. Mr. Neumeier? Yeah? Ну, блядь, это бред, это Nothing все really. такой бред. I won't Он take не your time. обязан этого делать, он уволил их по факту. Если бы он уволил их без того, что они действительно пили, а просто вот потому, что у него личные мотивы, You тогда again? да, тогда он What абсолютно is it? не прав. Тогда понятно. I thought that Мне казалось, Rude Рыжий was прибьет some Неймайера. guard Neumeier. You would want to smash Будь вы на его Neumeyer's месте, head небось, тоже too, захотели if бы you were Неймайеру him. череп раскроить. He's a good guy. Парень он He хороший, just does просто what пока everyone else feels. репу чешет, что он дело делает. What do you mean? О чем речь? His brother-in-law Я used to work его here зять здесь too. работал, хороший Good был lad. парень, но с But бухлом he had явно an не дружил. unhealthy Когда его relationship сократили, with он ушел в booze, забой. and when he lost his Ну job, так, блядь, he это же went on его a bit. проблема. Ruda's sister Доброхна has 5 Доброхна, kids with сестра him. Рыжего, The родила ему youngest 5 is 8 детей, младшему months 8 old. месяцев. Теперь Now you понимаете? Нет, understand. я, блядь, не понимаю. Я We не won't понимаю. start Нет. working until the lads go back to work. Ну что это за бред? I thought А ну, that пропусти it- диалог, я хочу ответить, сказать, что это Everyone неоправданно. has their Вам сейчас problems, нелегко, но насилие but этим that оправдать doesn't нельзя. justify Вот violence. именно. You're right. Вы правы. I Надеюсь, just у вас hope и ни you're that единого flawless порока. yourself. Ну, блядь, порока избивать людей по приколу, потому что мне не I won't нравится, bother что you они anymore. что-то делают, у меня не совсем есть. Даже если бы я хотела и мыслю об этом в своей голове, это не значит, что я это сделаю. А вот он, судя по всему, вполне себе. Нет, ну я не хочу. Почему у меня нет выбора повлиять на них? Я не хочу влиять на него. Пиздец. Deep in your heart you В know глубине what's души вы знаете, что на самом деле важно и как следует поступить. Человек важнее лошади. that counts, not the whole. Еще бы эти люди не Yeah. бухали просто по You're приколу. right. А то такой Meine чел. Herren, listen to me, please. Ладно. I know some bad words have been said, but I have found a solution. Your Freunde will go back to work. Короче, да, он Really? все-таки решил, что Yeah. решение нашел, да, I и have вы возвращаетесь к understood работе. what really Я осознал, что люди важнее You are всего, the most поэтому important. восстановлю всех рабочих. Now, everyone can get back to work. Ладно, Ich ладно, verspreche пофиг. es. Пофиг. Потом купит себе другого жеребца тоже. У него крыша поехала, что ли? Ты спасибо, Gentlemen, скажи, it не worked. умничай. We'll start a union. Я не знаю, меня прям так выбесил этот момент с тем, что «А вот у него там много детей», и он в запой ушел. Тю, блядь. У тебя много детей, ты ушел в запой, потому что тебя типа уволили за то, что ты пил. Ё...
Я не знаю, может быть, я что-то не так поняла, может быть, я ошибаюсь, но это какая-то дичь. Господи. Не то. Это какая-то хрень. Хрень, понимаешь? Фигня. Ну ок, хорошо, тебя уволили за то, что ты пил, ты должен был как минимум понять свою ошибку. Пошел, нашел себе другую работу, не пей на ней, все. Нет, надо уйти в забой и жаловаться о том, что тебя же уволили за то, что ты, блядь, пил. Я не могу успокоиться. Не могу. Разрядите обстановку, пожалуйста. Можешь меня хвалить, процесс прошел. В лобик могу поцеловать. Как тебе это удалось? Неймайер согласился продать своего чистокровного жеребца, чтобы выручить денег и восстановить уволенных рабочих. Щедрый какой. Наверняка по своей воле так решил. Разумеется. Ты не поверишь, что я времени даром не терял. Послушай. Повелитель души, призрачный князь или... Вот еще лучше. Поэт и пилигрим. Понял? Да, ради бога. Ты поэт, я пилигрим, потому что я много путешествовал. Все так. А этот дебил пусть находится со своим господин Эш. Увидимся, пилигрим. Я не знаю, он такой смешной. Он, конечно, немножко не в себе, пацанчик, да, но он забавный. Виктор, что рифмуется со словом «кекс»? Скажи, как кровь на тротуаре перед входом сильно бросается в глаза? Я ничего не заметил. Великолепно. Так, что ты здесь забыл на этот раз? Ничего, пока. Я так понимаю, с тобой больше свиданий нет. Пока что, по крайней мере, мы пробовали, потом будет. Пошли, значит, съездим мы... Куда? Куда мы съездим? А, я здесь живу, да? Да, я к себе домой схожу, вот куда мы съездим сейчас. Я хочу сходить в свой дом. Где он находится? Где я нахожусь? Ну, короче, прям по прямой мне идти, и я приду домой. Пошла. Сюда по прямой-то? Да, сюда. Дайте пройду. Я просто хочу посмотреть, есть ли задание у Лейки. Я не знаю, было бы оно отмечено на карте, или мне конкретно нужно зайти в дом, чтобы оно появилось. Ну, если оно есть, я имею в виду. А, зачем я клацаю? Я ж не по следу иду. Что это? Квартира? Такая это не моя квартира. Извините, я не туда попала. Ой, упс. Тогда мне надо поехать в другое место. У нас есть еще 12 минут. Я думаю, что мы по главному заданию пойдем уже в следующей серии. А сейчас я просто хочу пройти по всем местам и убедиться, что там не было каких-то дополнительных заданий. Давайте вот в северное. Где я живу? А, подожди, я, по-моему, тут живу, да? Ой, как же у меня дуба порвалась. О, смотри. Я говорила. Угу. Я говорила. Я иду. Иду, вижу задание, иду к нему. Вперед и направо со стороны ГГ. А тут, кстати, находится этот... Нет, не тут. У меня уже привычка щелкать. Это вот. Так, ставим ставки. С кем это задание? С сестрой? О! Вот она, цена взросления. Каждый день хочется застрелиться. Но вместо этого я съем 5 шариков мороженого, и никто мне за это ничего не сделает. Понимаю. Абсолютно. Опача. Утренний курьер. Объявление ВШ. Покорнейше прошу о встрече в кофейне возле вашего дома для обсуждения вопросов высочайшей важности. ТФ. Да, давай. Встретиться с Фейгиным. Туда-сюда.
Хотя, может, мы и не в следующей серии тоже закончим с этими заданиями, я хз. Ежедневный курьер объявлений. Шью одежду, костюмы, платья по последним эскизам, привезенным мной из Парижа. Полевская улица. Варшавское музыкальное объединение приглашает на концерт, который состоится в концертном зале. Новости. Оглашен высочайший указ касательно языка обучения в частных школах империи. Манифестации в Брно. Умер знаменитый тауматург. Тело Реймонда Кинли обнаружено возле Тауэрского моста на австрийском крейсере «Пантера» вспыхнул мятеж. В Копенгагене прошла встреча датских министров касательно кандидатуры принца Карла на норвежский престол. Письмо к Жесть. Очень надеюсь, что ты чувствуешь себя лучше. Госпожа Стефания рассказала мне о твоем недуге. И если припарки не помогают, попробуй обратиться к моему хорошему знакомому Константию Яснинскому. Когда увидишь его, не бери сразу судить. Этот старичок тебе мигом вставит все твои... вставит все на свои места. Он живет в квартире 7, твой друг я. Письмо. Послание с рекомендацией для страдающего от болей товарища. По заверениям Яна, Константий Яснинский из квартиры 7 мигом вставит все на свои места. Ага, прекрасно. Что это? Манифест лихитов. Народ независимой Польши. Довольно с нас унижений. Сбросим стальные цепи оккупации. Близок рассвет нового мира. Наша могучая нация воспрянет от нас сильнее, чем когда-либо прежде, закаленная пережитым кошмаром. В сердце каждого поляка течет кровь древних лихитских воинов, племени бравых славян, правивших этими землями испокон веков. Захватчики отняли нашу свободу обманом, и мы пойдем на все, дабы ее отвоевать. Мы, избранные представители благословенной Господом лихитской нации, заявляем во имя свободы. Мы пойдем на все, дабы отвоевать независимость Польши у гнусных захватчиков. Наша земля устала от чуждых ей рас, а потому мы очистим республику от полчища русских, немцев, австралийцев, евреев, татар, цыган и других элементов, взявших у нас то, на что право никогда не имели. Мы снесем музеи, библиотеки и университеты, мы искореним морализм, феминизм и оппортунизм. Мы выстроим новую культуру, довольно ложных идей, довольно истории, написанной отравленным пером негодяев. Да поможет нам всемогущий Господь и все святые угодники. Честно, до первого пункта была полностью согласна. А дальше, конечно, ясненько. Fagin. Фейгин. WS, it's good that you're Рад вас here. видеть. Вы Did получили you мое get my послание? message? Indeed. I need your help. Did Кто-то someone get обозлился на то, upset что вы that you ходите were по пятам и following him, вынюхиваете sniffing скандалы? after a scandal? No, I've Нет, gotten к этому used я to уже that привык. already. This is something Тут кое-что bigger. посерьезнее. What is it? Have you heard what Слышали, happened что at Vienna случилось на Station? Венском вокзале? No. There Что? was an attack. Произошел Bloody теракт. and brazen. Жестокий и кровавый. Several dead. Несколько All of мирных them жителей civilians, погибли. it seems. A new group of fanatics Ответственность за have taken убийство credit взяла for на the себя новая группа assassination. фанатиков They Лихита, и call русские themselves поручили Lachais. расследование The самому Russians Жукову. have put Zhukov himself on the case. I want to write Я хочу about написать об the этом truth, правду, но мне нужна but помощь. I need help. What did I И do чем to я earn заслужил such подобное trust? доверие? I liked how you handled Мне the понравилось, case of как вы разобрались в Краевских ситуации and Краевских и Петра Александровича. Александровича. There is no Нет one в in Варшаве Warsaw человека, который бы лучше вас more справился с suitable for what I'm задачей, about которую to я хочу propose to предложить. You flatter И me. я польщен. you. Enough to get you Хочу interested in заинтересовать this вас case? одним расследованием. I've never written Я ни an разу не article. писал статей, чем How can я I могу help? помочь. I'll handle the writing. Статью You напишу focus я. on finding Найдите these лихитов. Lachais. Хочется I want to исключить eliminate вероятность the российской possibility of провокации, и this я being с a ними Russian пообщаюсь. provocation. I'll interview them. What do you make of Что this? думаете? Zhukov. Жуков — это тот самый знаменитый сыщик. They say he's amazing Говорят, он and бесподобен very и крайне effective. If the эффективен. Если Ruskies have русские got him поручили on ему this это дело, case, приоритет it must явно be the top высокий. priority. Anything else? Что-нибудь еще? I wouldn't be Не so уверен, sure что that цензура Sanders позволит вам would allow me напечатать to нечто print something подобное. like this. I don't write Я пишу не exclusively только for для state-run государственных газет. newspapers. Have you ever heard Слышали anything что-нибудь about про Kmitschitz? Кмитчица? I haven't. Нет, Only знаю know только the персонажа из character from книги the book by Сенкевича, Sienkiewicz. ничего особенного. It's Сенкевича. nothing special. This is my pseudonym Это мой for a псевдоним certain для одного underground подпольного издания. publication. I'll admit that I am Доложу вам, rather что в well определенных known in кругах patriotic Кмитчиц circles as настоящая Kmitschitz. знаменитость. Congratulations. Поздравляю. Keep asking. Спрашивайте дальше.
Who are Кто those такие лихиты? Lehites? Nobody knows. Никто не They've знает. shown Они up in только недавно Warsaw появились в only Варшаве, и это их recently. This первый is the теракт. first attack they've taken credit for. That's why I want Почему? to reach Потому-то out я and хочу talk с to ними them. общаться. Пообщаться. Anything else? Что-нибудь еще. Who died Кто in this погиб при attack? теракте? That's what's suspicious. Вот это самое интересное. Nobody Никто не knows. знает. Список The жертв list of засекречен, но я victims has been подозреваю, что это classified, были but I мирные know that жители. they're most Случайные likely прохожие, civilians, поляки. random people, Poles. The Lehites fancy Лихиты считают себя themselves патриотами, и к чему patriots, это and look привело? what we have here. That's enough for me to Начало start уже with. неплохое. So you agree? Значит, вы согласны? Yes. Да, может, Maybe поговорю с I'll reach дядей. out to uncle. Good idea. Неплохая Because you мысль. need a Чтобы pass to попасть на место access the теракта, attack нужен site. пропуск. They Всех won't подряд just туда не let пускают, anyone без in. обид. No offense. Do you ever see Wanda? Вы видитесь с Вандой? Perhaps I should Возможно, speak to стоит her. ее навестить. Wonderful. Да, отлично, чудесно. Fine. And Хорошо, when you если вам happen to попадется stumble лихит, across a обязательно Lehite, дайте знать. don't forget to call me. It's a Shrewd Это Mystery номер number, Средместья 3490. 3490. Заодно I'm also оставлю leaving вам their их манифест. manifesto. I just want to talk Просто to them хочу and с ними write an поговорить и honest написать article about 30-ю them статью in по-польски. Polish. Непредвзято — это хорошо. Не всегда, конечно, но... Лихиты. Еще одна организация, которая борется за независимость Польши. По крайней мере, этим они оправдывают бомбы в общественных местах, гибель мирных жителей. Причем в основном поляков. Их деятельность настолько секретна, что о них известно только название и перечень подрывов, ответственность за которые они приняли на себя. Кто они? Провокаторы, недоумки? Может, их замысел в чем-то другом? Или власти хотят убедить нас, что польские патриоты — сборище опасных дегенератов? Агась. Тобиаш Фейгин. Это имя хорошо знакомо читателям ежедневного курьера. Фейгин славится своим острым языком и пытливостью, достойной агента охранки. Кроме того, Фейгин пишет для подпольной патриотической газеты. Он хочет, чтобы я нашел тех, кто организовал взрывы на вокзале. Фейгин надеется взять у них это интервью. Да. Это все отлично. Кто из них голем? Вот это, наверное, голем. Вот это, наверное, голем. И вот этих двоих у меня нет. Блин, круто. Круто, интересно, что я сейчас купила? Да и пофиг. Давайте на этом закончим. Я думаю, что еще, возможно, несколько каких-то побочных заданий мы пройдем, а потом пойдем по главной. Вот. Спасибо вам, девчата, за просмотры. Не забудьте подписаться на канал, на Инстаграм, на Твич, а также ставьте лайки, оставляйте комментарии, кликайте на колокольчик. Всем отличного настроения и до встречи в следующих видео.